и древний праздник Исаах, когда коврами тундра вся одета, когда земля между зимой и летом качается на сказочных весах. И тундра сын играет на хамусе, и ветры песенный табун пасут. И вот выходит в круг Аланхасут, что в древних песнях в Аланхо искусен. И в песне вечно старой, вечно новой поет он о земле, прекрасной и суровой. Аланхо – святое ремесло. Его отец дает в наследство сыну, чтоб помнил он, под небом лебединым живет добро, но есть на свете зло. Якутия – страна Аланхо. На полземли тайга, на полземли тундра, на полгода день, на полгода ночь. Но как бы ни была длинна зима, неумолимо приходит весна, пора Исааха, и стерхи-журавли приветствует ее. Ступаю в Аланхо, прощай, моя земля, мир верхний, где солнце, мир средний, где люди, прощайте. Я, богатырь Нюргун, в нижний мир отправляюсь, в мир летучих огней. Теперь это театр, когда-то это было жизнью. Батрак Дабун – красный шаман. Он пожертвовал счастьем своим и любовью, чтобы шаманам восстать против шаманов, чтобы спасти народ неслыханным невежеством попраны от злохитростного и жестокого Орозбая. Победа в своеобразном поединке Камлани над белым шаманом Лисой, чей авторитет до ныне был непререкаем, станет для Дабуна победой и над Орозбаем. Sıcımı çırımsı tammakka, sığınak sırkanı sıraydanın, kepsepik kepsetin keskillemekke, kele aytardı ıstıllanan, gelen olurumun ulutayanlar. Стала балетом легенда об охотнике Чурумчуку. Через сумрачные чащи и болота, что кишели черной тварью ядовитой, шел отважный Чурумчуку, чтоб добыть волшебный камень, людям счастье приносящий.
Он спасал от смерти слабых, он с жестокими сражался. И тогда лесные стерхи, птицы с алыми крылами, принесли ему подарок. О, народ мой, скуластые и темноглазые, слезы твои веками текли и стали священным волшебным алмазом, скопившись в глубинах родной земли. В тебе этот камень счастья, грани его чистота, с ним в сердце народа оттаяла вечная мерзлота. Тепло твоих рук на моей руке, тепло твоего сердца в сердце моем. Пусть никогда не остынет милой, вечной нашей любви тепло. Сибирь, таинственная земля, земля легенд. Не здесь ли встретились на восходе солнца охотник Чурумчуку с прекрасной и нежной Нюргуяной?
Но вот провозгласили лето птицы, и как ковры поляны расцвели. Не руки ли якутской мастерицы готовили одежды для земли? И мастер красотой очарован, орнамент режет точно и хитро, чтоб обратилось дерево чироном, чтоб стало украшением серебро. Даже не верится, что здесь бывает полярная ночь, что рядом ледовитый океан, а в самом сердце страны Аланхо полюс холода. Как летний мед наполняет соты, так теплом наполнены песни и танцы, так солнечными лучами наполнены резные чароны и берестяные туиски. И долго-долго в студеные дни будут они напоминать о радостной безмятежности тундры, о таежном многоцветии, о высоком таланте и большом сердце народных мастеров. Наш фильм — только прелюдия к тому, что сможет увидеть каждый, отправившись в страну Аланхо, где на полземли тайга, на полземли тундра, на полгода ночь, на полгода день. Мы ждем тебя на праздник Исаах, когда коврами тундра вся одета, когда земля между зимой и летом качается на сказочных весах. Тогда тебе споет Алан-Хасут, и ты уже не сможешь не влюбиться в Якутию, души своей частицу, и сердце навсегда оставишь тут.